Так, ребята, всем привет! Сегодня у нас пасмурный день. Будем вот на эту трубу ставить вентилятор, подводить дымовую трубу. Вот. И, соответственно, гильзовать шахту, штробить, делать короб из материала силка толщиной 40. Теплоизоляционный короб. Будем изолировать, засыпать шахту. То есть будем делать сегодня очень много всяких разных дел, хороших, нужных. Вот, а вы будете за этим всем смотреть. Я буду по возможности вам все рассказывать. Поехали. Не забыли очки. Погнали. Сделали штрабу, вот такую вот. Все, туда будет заложена труба, но труба будет заложена не просто так, она будет в защищенном коробе из силиката кальция. Это плиты силка КМ-250. Там будет воздушное пространство, то есть заполненное утеплителем не будет это пространство, но будет защищено от воздействия температуры внешний слой. Меня видно, нет? Дубачок. От диска ничего не осталось. Вот так вот. Какая хорошая сталь. Так, мы видим соседний дом. Видим, что это труба на газовом оборудовании. Дом запустили этим летом. Пока разрушений на шахте нету. Но я могу вас заверить, что к весне эта шахта начнет разрушаться от конденсата. То есть кислотный конденсат, который есть, присутствует в газе. Соответственно, потеки коричневые уже по этой шахте, по светлой есть. Вот. И как раз это дело все перезимует. И весной мы будем видеть очень серьезные очаги разрушения этой шахты. То есть это о чем говорит? Это говорит о том, что, во-первых, отсюда видно, что не гильзованные шахты, то есть не гильзованная дымовая труба. И дымовая труба от газового оборудования находится под общим зонтом вместе с другими каналами и не выведена наружу. Это тоже очень плохо, потому что дымовые газы от газового котла при определенных обстоятельствах могут засасываться, то есть если будет обратная тяга, то весь газ от газового котла, отработанные газы, они пойдут в вентиляцию, пойдут в дом. Вот. А что будет при попадании угарного газа в дом, наверное, объяснять много не нужно. Вот. Так что это очень опасно, и трубы нужно выводить выше. Делайте свои дымовые трубы и дымоходы правильно. Подошел идеально! Вряд ли специально. Всем привет! Серега в кадре. Засыпаем перлит. Ты засыпаешь? Да, я засыпаю. Я руковожу процессом. По-моему, ты спишь. Ну-ка. Понял. Будешь? О, что такое, Сереж? А? Что такое? Что говоришь? Что такое? Засасывай. Куда? Там дымосос включили? Засасывай. Это я сматываю стяжечку. Мы поднимали вентилятор. Мы его подключили. Да, сейчас темнеет очень рано, так что не удивляйтесь.
Вентилятор установлен, подключен, у него площадка немножечко больше по размеру, чем сам оголовок дымовой шахты. Вот, поэтому дополнительно какая-то гидроизоляция не требуется. Очень большой диаметр у самого вентилятора. И плюс еще монтажная площадка, она тоже по периметру, чем сама дымовая шахта. Вот, поэтому какая-то дополнительная гидроизоляция не требуется. Все, что стекать будет, оно будет стекать с колпака и вниз, и с этой монтажной пластины тоже вниз. Вот, поэтому все, вентилятор подключен, работает. Сейчас заканчиваем монтажные работы внизу по утеплению и как бы это созданию короба теплового на неутепленную дымовую трубу, которая будет идти от каминной топки. Все, и потом уже будет подключение каминной топки, но это будем делать уже не мы, вот, такие другие мастера. А мы, собственно, спускаемся вниз, показываем, что там будет внизу. Здесь сегодня мы закончили, вот мы вывели трубу. Собственно, дальше будет подключение к топке. То, что мы здесь проштробили, соответственно, мы заделали плитомесилка в 2 слоя. Передняя стенка, внутренние стенки в 1 слой. Все, и дальше вот сгильзовали. Проверочная, то есть ревизия у нас на 2-м этаже будет. Вот, и ревизия отсюда из камин. 2 поворота по 90 градусов. Чтобы мне их почистить, ну, мне нужно примерно минута 2. Вот, чистить я буду, естественно, снизу, вот эти 2 поворота. И верхний участок я буду чистить со 2-го этажа. Вот, то есть на крышу я для очистки никуда залезать, естественно, не буду. Вот, а чтобы почистить 2 поворота по 90 градусов, никаких вопросов мне не составляет. Все, на этом спасибо, что смотрели нас. Спасибо, что смотрите нас. Подписывайтесь обязательно. Пальцы вверх ставьте. С вами был Турбочист Алекс. Пока.